И всем привет, дорогие друзья, с вами Black Joker, и сегодня я вам расскажу и покажу, как сделать машинку, которая будет ездить с помощью шарика. Итак, приступим. Для того, чтобы сделать нам вот такую вот машинку, которая будет ехать на шарике, нам понадобятся следующие предметы. Изолента или скотч, 1 или 2 резинки, 5 трубочек, 3 палочки для барбекю, фломастер, линейка, шарик один любого цвета, ножницы и любая картонка. Для начала берем линейку и карандаш или ручку. В моем случае это фломастер вообще. И отмечаем следующие линии. Вот эти 2 линии по 10 сантиметров. Вот эти 2 линии по 17 сантиметров. Полукруги мы делаем как мы захотим. Главное, чтобы вот эти дырочки, которые будут в конце внутри, чтобы трубочка смогла в них проходить. Дальше мы делаем 4 колеса. Так, колеса мы делаем так, чтобы они не были слишком большие и не слишком маленькие. Для этого нам надо вырезать вот эту вот часть и проверить, если эти колеса нам подойдут. Вырезаем. Вот у нас должно получиться. Дальше. Берем наши колеса и также их вырезаем. И вот это у нас должно получиться. 4 колеса и вот такая вот часть. Сам корпус машинки. Сейчас мы перейдем к сгибам. Вот эти вот кругляшки мы сгибаем вот так вот. Вот так вот. Также поступаем со всеми остальными кругляшками. Вот так вот мы согнули все это. Дальше нам надо вырезать вот эти вот кругляшки также. Для этого я использую канцелярский нож. Вот так вот у нас должно это все получиться. Дальше, везде там, где есть точки, мы проделываем дырочку под эту вот трубочку. Эту трубочку вот так вот насквозь через 2 вот эти вот дырочки, которые мы сделали. То же самое повторяем и с этой стороны.
второй стороне. Также мы проделаем здесь и здесь такое же отверстие. Проделали вот такое отверстие. Дальше берем шарик, одну шпажку и проталкиваем начало шарика вот в эти две дырочки. Вот так вот протолкнули шарик. И дальше вставляем в начало шарика трубочку. Вставляем вот такую трубочку, так, чтобы она не выходила. Проверяем, если шарик надувается, когда мы дуем в трубочку. Если он надувается, то мы сделали все хорошо. Дальше берем Дальше укорачиваем немножечко эту трубочку. Вот так вот у нас должно все получиться. Все, с этим мы закончили. Берем наши колесики, одну шпажку и проделываем тут этой шпажкой дырочку. Если шпажкой не получается, как у меня, проделаем просто ножницами небольшую дырочку. А дальше засовываем туда уже нашу шпажку, чтобы она была плотная. Дальше берем нашу машинку, отмеряем, чтобы шпажка была больше немножко машинки и, конечно же, трубочки. И отрезаем. Эта часть нам уже не понадобится, а вот это понадобится. Просовываем в трубочку нашу шпажку, так, чтобы она вышла с другого конца. Просовываем колесо в шпажку. Вот так вот. Чтобы оно лучше крутилось, можно приклеить колесо к самой шпажке, чтобы оно не выходило. Но я этого делать не буду. Дальше берем следующее колесо. Также проделываем маленькую дырочку. И вставляем туда, вставляем в шпажку. Вот такая вот машинка у нас получается. То же самое делаем с этой стороны. Это нужно подавать. И вот и все, мои дорогие друзья, наша машинка готова. И сейчас нам осталось ее только протестировать. И вот такая вот машинка у нас получилась. У нее сейчас немножко падают колеса, но если вы прицепите их
чем-нибудь отсюда или приклеите скотчем, или клеем, то они будут нормально крутиться и не выпадать. Дальше, чтобы проверить эту машинку, нам надо всего лишь надуть шарик через трубочку, потом отпустить трубочку, чтобы воздух начал выходить, и наша машинка сама поедет. Ну а наше видео подошло к концу. Если вам понравилась эта идея, почему бы не поставить лайк, не подписаться на мой канал. Всем спасибо за просмотр. С вами был Black Joker. Всем пока.